That was a big hit to his knee. No, that was a very big hit. So it looks like he's in some discomfort. He's not happy. So he'll get some immediate medical attention. Yeah, you can see them over there now. I'm really hoping that this is not a ligament issue. Well, this is the thing. I think it may have been one of the worst injuries we'd have had. So, yes. I mean, he's moving his leg, which is a good sign. Yeah. That's a good thing. Yeah, he's bending it. He's moving it. So, He'll receive the first aid treatment for the ambulance, of course, just on the outside of the grandstand. Of course, qualifies as he goes off for medical attention. There you go. Raising his hand for the crowd there. We've got some very specialised medics. You can see the people who actually taking them off are privately specialised in injuries which happen at Banff Relations and indeed in the sport, of course. Wow. So we've got the local Red Cross or the local ambulance service. We've also got these people who are specialised for potential injuries. That's 3-2. Oh, yeah. Again, with the advantage here. However, the Latvians are really hanging on and wear them down. Down. To 3-1. There it is, 3-1. That is a victory for Italy, 3! Great cheering here from the home crowd. It is electric. I don't know if you can hear it, but that is a fiery crowd. Wonderful work there from Team Belfior, Italy 3. Now we've got Poland 2, Argentina 1. Argentina 1, we saw them earlier on against the Czech Republic. Very, very strong team, but my God, Poland. There's a lot of good teams in Poland. There's a lot of good fighters in Poland across all disciplines. Across all disciplines, exactly. You'll see them in the longsword category. They're doing really, really well. And also with the pro fights. We took out a pole in the middle of the list. However, it looks like there's a medic who had to get involved. There was a huge halberd hit to the back of the head there. Right. Massive. Double takedown there. The pole has gone for another weapon. Another very close match this. No, I mean, I'd argue with medics in the list, a stop fight should probably be from Poland. Fantastic work. I'm really hoping that Argentinian's okay, because if you remember in 2016, it was an Argentinian who had to be stretched off from a big hit to the back of the head then as well. That's right, yeah. So a good win by Poland. I mean, that was an absolute monster of a halberd hit. Yeah, and they're stretching him off. That was very, very quick stretching him off. Yeah, a rapid work from this team who are specialised in working on injuries. For this, they go straight to the medical area. I'm not so sure, because we do have the Italian team who appear to be getting ready to go in. However, I'm not exactly sure why. This has been some mild change of the program. Here are the Hungarian fighters making their way in. Latvians are already. In fact, I'm very keen Italians. I'm not sure why they were standing. They're not there. Due for another few fights. But well, that's right. Yeah, they're there anyway. I think what they're doing is they're risking getting wetter in favour of watching the people they'll be fighting up against next. It looks like there is a Dutch fighter still on the ground there, just receiving some basic attention from the medics. So yeah, people are gradually losing their faith in the weather here. However, looking at the sky, there are some empty patches, so I think it will calm down fairly soon. I think this will be short-lived. Yeah. I mean, off to the east and you can see that it's just grey. However, the cloud is moving from the north. Well, it's pointless, this sort of analysis. We can just hope. Okay, in fact, the Dutch fighter really does not look in a good way at all. No. Does seem to be some discomfort there. I think it'll be stretched off. That was one that was picked up and dropped, wasn't it? I believe that's right. I wouldn't have thought that was a big enough. It might have been a nasty fall on the back.
because it might have been an impact on the coccyx. I'm wondering if that dropped onto his head. В средние века сказать страшно. Итак, около правого борта. Конечно, сейчас у сборной Италии серьезное преимущество. Серьезное преимущество, конечно, далеко не выигран. Бой далеко не выигран. И бой остановлен по причине травмы одного из бойцов. Медики вынуждены эвакуировать с поля. Не знаю, что с ним произошло, но по ерунде беспокоить медиков не стали бы. Значит, боец не может продолжать бой. Более того, его нахождение на поле медицински неоправданно. Его нужно удалить, эвакуировать. Поэтому бой временно остановлен. Бойцы, уцелевшие, устоявшие на ногах, имеют серьезный шанс передохнуть, прийти в себя, оценить тактическую обстановку и снова пойти в атаку. Ну, а, собственно, сейчас на ристалище появились еще одни участники чемпионата «Битва наций 2018». Это команда «Экстремум». Это спасатели-добровольцы, которые заслуживают уважения и появляются на практически всех мероприятиях, которые на данный момент организовываются в центральной части России. Вот мы видим, эвакуируют одного из сборной Чехии. Эвакуируют с поля. Ребята все делают очень грамотно, быстро вот. И продолжается и поединок. Начинается бой! Бой! Стоп-бой! Стоп-бой и победа сборной Англии! Итак, сколько осталось англичан на ногах? Нам сейчас главный судья этого боя, как мальчик. Как минимум 9 человек, я считаю. Может быть, даже больше. Это очень хороший счет. Кстати говоря, это большой показатель. 16-0. Ничего себе. Кстати говоря, это отличный показатель того, как важно выдерживать баланс между набиванием фрагов и тактическим положением на поле. То есть сначала немцы оказались в небольшом большинстве, но проиграв поле, потеряли весь бой. И в русских шлемах 13 века. Возможно, они сейчас будут заводить просто новый состав. Нет, нет, это смена бойцов, безусловно. Да, полная смена бойцов. Потому что немцы привезли с собой три пятерки с запасными. Потом еще вот кроме этих трех пятерок, потому что фактически все из этих пятерок бьются в 21-21, они сверх этого привезли еще 20... Схемы, может быть, так было задумано, бог его знает. У них есть возможность почти полностью обновить состав сборной на аресталище. Это правилами не запрещено. Да это ж нечестно, когда одни устали, а вторые прибегают. Кто говорит про честность? Так, подождите, почему не честно? Вези больше бойцов, занимайся развитием, почему нет? Если ты имеешь возможность, ты ее используешь. Это ведь хороший тактический момент. Никто же не говорит, а что это Феррари на Формулу-1 приехал на такой хорошей машине, а все остальные на такой плохой, это ж нечестно. Были одеты бог знает во что, и из-за этого наши имели, невзирая на спортивное превосходство, опыт, они имели просто превосходство в снаряжении, причем настолько тотальное, что слов нет. Но я могу сказать, что даже сейчас я разговаривал с бойцами из других стран, которая была иллюстрирована фламандскими мастерами в 1341-1344 годах. Это для справки. Минутка исторических обзоров. Минутка исторического занудства, я бы сказал. Я по-другому не умею, уж извините. Но, насколько я видел в комментариях, очень много людей были рады тому, что вы будете сообщать нам такие исторические факты. Поэтому вещайте. Ну, когда товарищ Штайнер говорит роман об Александре, о каком Александре? Невском, что ли? Я считаю своим долгом пояснить. Очень смешно звучит товарищ Штайнер. Ну, товарищ Штайнер, вы же товарищ Штайнер. Вы же Штайнер. Ну, так точно, не господин, в конце концов. Итак, снова команда «Экстремум» у нас на аресталище. Выносят бойца из сборной Италии. Он лежит фактически как на погребении. Надеюсь, с ним все будет в порядке. Типун-то тебе на язык. Я имею в виду только позицию, не больше. Это называется позиция надгробия, а не погребение. Надгробные статуи в самом деле очень часто лежат так, сжимают точно
Потому что пока ты не выстроишь карьеру, какая там к черту ИСБ с реконструкцией? У тебя там другие проблемы вообще. Невозможно отвлечься. Это, кстати, видно у них на улицах городов, что молодежь не болтается, а все где-то прячутся. Не то учатся, не то работают. Требует вообще вот физической отдачи, и как от этого устаешь. Я как сам сотни раз участвовавший, могу сказать, иногда ты там, когда по... Нужно людям восстановиться, ремотивироваться. И поэтому, собственно говоря, я думаю, будет примерно то на то. Более того, на Украине сейчас очень-очень хорошо развит исторический средневековый бой. У них это признано национальным видом спорта, у них огромное количество клубов, и у них, поверьте мне, есть из кого восполнить эти потери. Сейчас команда ничуть не слабее, чем была бы с клубом Энабера. А вот, между прочим, в центре лежит англичанин в черном шлеме. Мы видели, как он получил очень сильный удар алебарды в ключицу. Буквально с размаха чисто попали ему около наплечника, около ключицы. Вот его сейчас уводят. И мы видим, как у него адски помят шлем. Просто адски помят шлем. Это, собственно, наш Паша с Урала. Да, это наш соотечественник с Урала. Вот в этот раз ему досталось еще раз. Ну, судя по тому, как выглядит его шлем, он был помят еще несколько ранее. Он просто любит хорошие бугурты. И как... учитывая состояние снаряжения, почему я и спросил, этот парень точно не из сборной Конго с Урала? Там такие почти все. А, нет, не почти, просто все. Нет, нет. Нет. Сейчас много хороших бойцов в Конго. Нет, он просто жил на Урале раньше, жил Паша. На Урале, и он да, мог... ну нет. Тут я же... не помню, просто состоял он в Конго какое-то время даже или нет. Вот не могу не вспомнить. Не готов сказать, состоял ли он в клубе Конго. Они имеют небольшое численное преимущество, но не атакуют, а стоят и смотрят, что же будет происходить. Немцы сохраняют. Мне кажется, сейчас все пятно. встали, о, да. Сильнейший удар алебардой. Итальянцев тотально больше. И, собственно говоря, фактически они додавливают очаги сопротивления. Очаги немецкого сопротивления, да, в Италии. Да, не очаги, а единичные бойцы лишь противостоят. Но... Да, уже вопрос как... Все, Италия. Одерживает Италия победу. Италия берет свое первое боевое очко. Ну, в конце концов, они так яростно дравить все бои, что было бы... Тупо обидно, если бы они ничего вообще не выиграли. Последний был, да? Вот написано было, 18 заканчивается, 18-30 начинается. Оба. Затянули, да? Ну, то есть мы прямо сейчас начнем под группу. Да, потому что я вижу, Польша и Бразилия готовы. Польша и Бразилия готовы, и, видимо, сейчас мы с них-то и начнем, как говорится. Если я не ошибаюсь, это бразильцы в зеленом с желтыми линиями. Сейчас будем уточнять. Их противники — команда Польша. Your support, your friends, your country was with you, so it was great and it was cool. Don't worry. And what do you think? Which country? Сейчас падает под ударами алебард. Отлично. Мне кажется, быстро. Задумка удалась. Быстро, качественно. Ну, всегда героев стоит пропустить вперед, пускай они идут сквозь строй, там есть кому их встретить. Да. Вот, вот тут заинтересован вопрос. А что у вас вообще в Израиле по ИСБ? Что у вас происходит? Какие турниры проходят по ИСБ? Вообще, как готовитесь? Сколько у вас участников? Ну, вообще участников у нас немного. Израиль — маленькая страна. Его население как половина Москвы. Вот. Всего там у нас человек 10-15. В этом году мы смогли приехать в составе 7 человек. Вот. Турниры. Есть, естественно, WMC Israeli Challenge. Это турнир по профбоям. Он открывает год. Еврейский Новый год открывается фестивалем рыцарей Иерусалима. И там есть также и профбои, и фехтование. Безумие! Нет, нет! А он его перепутал с поляком, потому что... Да, естественно, красное и красное, так точно, он их не узнает просто. Это, к сожалению, когда работают в одной команде много разных людей из разных
сборных, это неизбежно. Кто-то кого-то с кем-то спутает. Различаются в бою только большие, яркие цветовые пятна. Вот белого, например, израильтянина не спутать. А если у врага красная кота и у твоего товарища красная кота, ну, извините, пожалуйста, ты его спутаешь на раз, два, три. Получай, фашист Гранада. Это проверено опытом, да. И тем не менее, 2-0 выиграли. Аплодисменты, вообще... друзья. А наши сейчас будут. Наши должны сражаться с Америкой в скором времени. Это, наверное, то, чего многие ждут. Сейчас да. будет Россия США. А вот кого там поранили? Я вот вижу медиков на центре поля. Непонятно. Не могу понять, кого-то кто, в красном. Кто лежит. Кого-то... Ну, скорее всего, это поляк. Да, судя по количеству ударов, прилетевших в сборную Польши, скорее всего, это поляк. Да, это поляк. Точно. Я вижу белого орла на коте. Но он, слава богу, стоит. То есть с ним в среднем все в порядке. Наполучал, конечно, но жив-здоров, более-менее. Дмитрий Тросин, он там у ресталища появился. Ну, он всегда. России, да. Травмирован, но на ногах. Но нормально. Я думаю, сильно ударили по голове, он просто поплыл слегка. Проверяли, нет ли сотрясения мозга. Травмирован, но не сломан. Отдал другому, смотрите, да, сразу да, все правильно. Другие. Нет, все очень четко. Нет, по-настоящему, я думаю, что эта сборная на следующий день себя покажет очень интересно. Я бы хотел их увидеть. Скорее всего, им предстоит так или иначе матч со сборной Украины. На самом деле, вот такая легионерская сборная. Все, бой окончен. Реально сильная, под руководством сильного капитана. Это всегда большой сюрприз, просто потому что не знаешь, а что от нее ждать конкретно. И затем мы увидим церемонию награждения и официальное закрытие. Опасных андердоги, которых подставляют под сильные команды или под сильных бойцов, чтобы или они темной лошадкой, которая может преподнести сюрприз буквально кому угодно. Красной лошадкой. Да, теперь это у нас будет красно-бело-синяя лошадка. Вот так, они в цвета голландского флага построены. И еще немножко желтого. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Но это все, что нарисовано на гербе. Они выйдут со второго места из подгруппы. Но в это время американцы вновь с легкостью расправляются с Canoa USA One. Как мы понимаем, это топовые бойцы сборной Америки. Готовимся к бою между белорусами и китайцами, затем Австрия против Швейцарии. Наконец выглянуло солнышко. Вчера мы фактически весь день просидели в полумраке под дождем. Было очень... Мы вчера обсуждали тот самый момент, что если в Китае вдруг обратят внимание на наш спорт, то это может вылиться в очень интересные казусы. Например, мы знаем, что их спортсменов готовят фактически там. Да, они молодцы. Но счет-то 1-1, Штанин. Почему 1-1? Да вот так вот. Нет, работает, это Беларусь, конечно. Ну, у них, если на либордистов не вязать, то слишком больно с ними работать, честно говоря. То есть, да? Мне не понимаю, почему сборные этого не понимают, не пересматривают, может быть, не смотрят наш стрим. А, спрашиваю, почему года. Алебарды разной длины? А, так это же, ну, это знаете, это вот если бы ваша девушка задала вам тот же самый вопрос, как бы примерно, вот, ну, друзья, все разные, люди разные, по разные, росту, как разные предпочтения, на вкус и цвет, так сказать. Только фломастеры. Только фломастеры. А ИСБ, в принципе, тоже и цвета, и вкуса. У нас на ресталище сборная Украины 3 и сборная Великобритании 2. Ну, конечно же, несмотря на то, что первая... Про большого человека много говорить, это же нормально. Да, да. Большой красивый человек. Вот, раскидали они американцев, да? Или да? Нет?
Похоже, что в основном. И снова ребята из Экстремума работают на ристалище. Я сегодня видел канадца, который еще больше, чем этот чех. Да, мы с ним все сфоткались. Канадец просто замечательный. Даже Дмитрий Юрьевич с ним фоткался, да? Да. Он не то, что... Он... Оу. Такие люди идут. Он не просто огромный, он гигантский. Он занимает, наверное, весь проход, когда заходит. Он просто нереально огромный. И он скоро будет выступать. Скоро мы увидим его в действии. Вот так, что самое интересное. Так точно. Мы внимательно смотрели, какой доспех он надевает на себя, чтобы точно его не спутать ни с кем. Хотя это трудно, я вам доложу. Он без доспехов, наверное, килограмм 150. Вот так, я навскидку думаю, примерно где-то вот около того. 150? Я думаю, больше. Я думаю, там все 200. Ну, 200 это ты, конечно, загнул. 200 он бы ходить. Открытая школа уже в Нижнем Новгороде, в Санкт-Петербурге. Это высшие школы СБ, в которых любые желающие, любого возраста, дети, также взрослые, могут заниматься ИСБ мягким мячом, борьба, бокс, все необходимые классические виды спорта, которые помогут в дальнейшем. Поляк на земле, прибежали спасатели. Видимо, что-то с ними хорошо. На ресепшене, да? Не заметил, честно говоря, как была травма нанесена. Я его отправлю. Да вроде бы жив. Почти здоров. Нет, на самом деле, ну это уж совсем бесполезно, потому что длинные ногти, они, ну, после первого же, наверное, схода станут не такими уже длинными. Вино в основном, потому что оно тут очень хорошее. Я вообще вино не пью, то есть от слова совсем. То есть, когда я говорю совсем, это значит, вообще не. Но тут оно оказалось настолько прекрасное и ненапряжное, что падать будут быстрее, вот и все. Собственно, если лишить и мужчин этой же поддержки, то вы большой разницы особо не увидите. Ну, может быть, они будут бегать быстрее и бороть резвее. Но, сами понимаете, если вы внимательно смотрели эти два дня трансляцию, то заборчик нужен всем. И не только девочкам. Да. Нет, заборчик нужен в первую очередь зрителям. Конечно. Чтобы... Потому что эти чудовищные люди, они любят бить друг друга так, что, в принципе, будут бить в любом месте. С французом пока непонятно. Что-то, видимо, случилось. У нас, к огромному сожалению, очень часто команда «Экстремум» появляется на ристалище, хоть они и хорошие люди и профессионалы своего дела, но чем реже они появляются на ристалище, тем комфортнее всем бойцам. Это означает, что очень мало травм и нет никаких проблем. Моцарт падает. Ну, на этом удача сборной Бразилии заканчивается. Ну, опять два фрага. Два фрага? В сумме три фрага. О, великолепно. Так вот, продолжая разговор о судьях и бойцах, маршал всегда обязан не только действовать строго в рамках правил, но и максимально корректно и полно объяснить свое решение бойцу. Это очень важно. Другое дело, что по регламенту маршалского комитета не рекомендуется, так сказать, рядовым маршалам напрямую общаться с бойцами. Если у бойцов есть какие-то претензии по регламенту, они должны через своего капитана обратиться к гофмаршалу. И если ситуация не разъяснена, то к маршалу-супервайзеру, уже используя апелляцию. Посмотрите, какое-то было неудачное, видно, падение. Боец сборной Бразилии лежит. Который не догнал, собственно, да. Нет. Другой? Мне кажется, то вот тот самый, которого не догнали. Человек, который высказывался по поводу маршалов. И представитель сборной Беларуси. Ну, это всегда было такое отношение к судьям, потому что, ну, нужно понимать, что бойцы, выходя на ристалище, кладут там огромнейшее количество здоровья, нервов, усилий. И когда принимается с точки зрения бойца неправильное решение судьи, не в его пользу, это вызывает такой всплеск эмоций, такой вот там и так адреналин бушует, как безумный торнадо. И когда вот тебе казалось, что вот все, вот ты сейчас побеждаешь, и вдруг тебе судья говорит: нет, стоп, ты не прав, ты почему-то вышел из боя, а ты не понимаешь, ты не видишь, у тебя там отлетел наколенник, например, еще что-то.
тебе в этот момент просто разрывает от того, что как вот этот человек не останавливает, вот все, победа, вот сейчас вот ребята было, все было хорошо. Почему? И, конечно, да, ну, безусловно, бойцы не всегда довольны решением судьи. Иногда даже бойца выводят просто потому, что у него кровь из рассеченной брови заливает все лицо, а он кричит: «Нет, нет, у меня все хорошо, я хочу обратно». Но просто на самом деле судьи заботятся о бойцах. Абсолютно верно, это так и есть. И поэтому, как я уже сказал, нас... Двух бразильцев выносят на носилках. Двух. Вот. Ну, почему бы нет, немного аплодисментов. Молодцы ребята, вышли смело. Но они, по-моему, улыбаются пока с большой пальцем. И просит посадить его. Вот. И сейчас, скорее всего, будет перебой. Да, ну нет. Сергей, ваше мнение? Вот судья из Израиля. Линейный судья указывал гофмаршалу на то, что было какое-то нарушение правил. Дело в том, что линейный маршал, он не может выпрыгивать на ристалище и вмешиваться в ход поединка, в ход сражения. Он может только, находясь на своем месте, привлечь внимание главного судьи и сигнализировать ему о нарушении правил. Вероятно, таковое свершилось, и мы сейчас посмотрим, что решит гофмаршал. Ну да, собственно говоря, Сергея могут в любую секунду сдернуть с комментаторской трибуны по вопросу апелляции. Ну, если таковое случится. Будет, да. Мне кажется, там сейчас будет проблема в том, что боец из Австралии, вот, собственно, в Максимилиане, упал, и к нему подбежали доктора. А он был одним из тех бойцов, которые находились на ногах в тот момент, когда случилась вся эта неприятная ситуация. И если перебой будет, то как он будет участвовать? Вот, кстати, обратите внимание, вот там вот аресталище поднимают австралийца. Он такой достаточно... Это он и есть. Крупный комплект. ...1-0 в пользу HMBIA One. И я тоже приветствую вас, друзья, в нашей студии из региона Лацио, что в Италии, из замечательного места, замок Санта-Севера, где сейчас проходит 9-й чемпионат мира по полноконтактным соревнованиям боям. И сейчас мы видим с вами... бои 5 на 5 среди женщиночек. Да, и с вами, конечно же, снова в студии Владимир Штайнер. И Олег Юкович, друзья. Так точно. И, в общем-то, у нас сейчас опять какое-то происшествие. Женская сборная, по крайней мере, российская, в общем-то, по праву себя называют фан-клуб «Колено», из-за того, что было в прошлом году достаточно большое... количество травм именно этих частей тела. И вот мы видим, что... Да там уже не фан-клуб, там они уже входят. Уступать своим соперницам, но тут девчонок мало кто переплюнет. Но вот первый бой между HMBIA 3 и Финляндия закончился посередине второго боя. 1-1 счет был. Потому что кончилось время. Очень долго они в первом бою сражались, в первом раунде. Ну, девочку выносят, ее провожают аплодисментами. Добрая традиция провожать всех пострадавших аплодисментами с ристалища. Особенно тех, кто пытается самостоятельно уйти. Да, ну и, друзья, у нас сегодня, как вы видите, хорошая погода. Ох, как она... Отлично. Заколотила таки топором. Молодец. Главное – это стабильность, то есть ритм держать. Судя, тормозят. Видимо, бой. Прям заколотило. Да, заколотили. Судя, тормозят бой. Медики вновь на ристалище. Экстремум снова выручает всех. Ай-яй-яй. Так бы не хотелось, чтобы у девчонок хотя бы не было травм. Вот. Но в защиту. То есть как бы не было удара. Но даже ранделя, который вешают на затылок и на шейный отдел, все равно периодически отваливаются, теряются и так далее. То есть даже если у тебя хороший большой рондель там висит, ты можешь его просто нечаянно потерять, и в определенный момент тебе могут туда так сильно дать алебардой. Да даже фальчионом или топором, например, засадить. Опасно. Ну вот сейчас там происходит небольшой спор между участницами. И говорят судьи, что вот, было в защиту. На самом деле, мы, как видели с вами на повтор, удары были четко в защиту. То есть, ну... Очень эмоционально они себя ведут. Мне кажется, сейчас еще и желтую карточку заработают.
очень много судей, нет, очень нет, много смотрим, медиков. Смотрим то, что все, девушка оказалась самостоятельно на ногах, и сама вроде как... Нет. Ну, нет. Наши, на самом деле, медики наши тоже... Мне кажется, ее подняли и просто переложили на носилки, чтобы удобнее было ее транспортировать. Ну, скорее всего, имеет место быть небольшое сотрясение, то есть, так что, если... Лучше довериться рукам профессионалов и пока что... Ну, да, парни из «Экстрема» особо не дают возможности, пока не поставят точный диагноз. Да-да. Зачастую даже, ну, то есть, касается парней, вот когда вроде бы человек рвется в бой, то есть, все, как бы, готов... Не знаю, совершать подвиги, но при этом, то есть, ему мерят пульс, оценивают ситуацию, смотрят на зрачки, то есть, человек может на морально-волевых просто пытаться, как бы, продолжать, но с нашими медиками это не проходит, ребята уже опытные. Чех Репаблик, соответственно, вот, сломалась сетка у нас, и, соответственно, сейчас мы будем скакать через бой, то есть, восьмой бой ставит седьмым, седьмой восьмым, и так далее, так далее, так далее. Бой остановлен. Что-то происходит с представительницей HMBI One. Потому что пытаются снять с нее шлем. Очень много травм, очень много травм. Всего 6 боев, и мы видим колоссальное количество бойцов, которым требуется медицинская помощь. Ее, конечно, быстро окажут, и все будет хорошо, но это очень сильно сказывается на дальнейшем участие девушек в боях. И все. И ты мало того, что устала, ты еще и подвела команду. Поэтому пока есть возможность, нужно бить. Максимально часто и максимально сильно. Выталкивает своих оппоненток. 5-0. 5-0, победа USA. Да, очень быстро разобрались они со своими оппонентами. Она очень невысокого роста, и когда к ней подходит, например, ребята, представитель Беларуси, Евгений Баранов, и он, ну, гениальный, на мой взгляд, тактик. То, что он сделал. Еще не вечер, ну, мало ли. Ну, нет, уже, насколько я понимаю. Ящему здесь нет никакого... не знаю, там, ну, вот, не хочется никого оскорбить, ну, ничего здесь нет такого, чтобы можно было посчитать ненастоящим. Все выкладываются по полной, все доспехи из стали, и каждый боец, он делает все возможное. Он выдавливает из себя последнее, чтобы доказать, что он здесь лучший. Потому что это чемпионат мира, и здесь собрались только лучшие представители своих стран. Лучшие представители своих... Сборная России выходит на ристалище, друзья. И кто бы, вы думали, выносит флаг персоной? Я даже не знаю, на кого смотреть. Это на ристалище девчонки, а на малом ристалище Агеев вышел на финальный бой. Так что, друзья, так что разрывайтесь, как хотите. Я, видимо, заработаю косоглазие сейчас. Украинки выстроились для того, чтобы наблюдать за тем, как будет проходить бой наших девочек с их противником. А пока Гейм готовится к бою, собственно, болельщики поют песню «Катюша». И бьют в барабаны. Сейчас девочки начнут бить в бубны на ристалище. Слушай, а кажется, в финал-то вышел никто иной, как Евгений Баранов. Нет, мир против Евгения. Вот это да. Агеева. В это время представительница HMBI 5 выносит на носилках. Сейчас, потому что это групповой, он в смысле не решает именно фатально ничего. Он дает просто одну победу одной из команд. И это на самом деле может решить, с какого места команда пройдет в полуфинал. Это на самом деле решает. Да, но с точки зрения того, что это давнее противостояние, ну, тут можно сказать еще одно, что
И болельщики сборной Украины и сборной России могут гордиться. Уносят представительницу украинской сборной на носилках. Ей очень больно. Надеюсь, ничего серьезного. Очень, очень желаем удачи без травм. Представительницами ЧМБА 4. 3-0. Бой окончен. Ждем второго раунда. Напоминаю, затем ЧМБА 2 и Аргентина. Собственно, те самые девчонки, которые смогли украинок вырвать один раунд. Затем United Kingdom и Россия. Затем ЧМБА 4 и Украина. Затем снова Россия против Аргентины. И затем англичане и... Кто такой Маргулис? Миша Маргулис – это один из самых известных бойцов, который избрал своим девизом. Так. Ну, мы очень много с представителями России разговаривали, давай, российской сборной. Мы сейчас напишем и попросим. Так а зачем они вот все справа? Мейдена, мне кажется, надо звать. Как капитана женской сборной. Командира. Что у нас там? Совсем отвлеклись, да, простите, пожалуйста. На ристалище, ну, опять доминируют англичанки. Сколько сейчас там? 5-2. И вновь видим, как ребята... Да. Так. Снова Свету. Ой-ой-ой, споткнулась и упала. Но случайность. Села сверху. На спортсменку сборной. 100 бой. 3-0. И по итогу двух раундов 2-0. Сборная России одерживает победу. Аплодисменты девчонкам! У-у-у! Какой-то солдатка, прошу прощения. Вот я опять... Олег, я опять забыл, что это девочки. Представляешь? Стоп-бой, 3-0, в общем-то. Вау. Я опять забыл, что это девчонки. Как так-то, а? Блин, это круто. Девушки супер, просто супер. Джованни тоже там. Таким образом, 2-1. Англия одерживает победу над сборной Франции и Швейцарии. ЧМБА 2. Да. Реализовывается своего оппонента, бросает и добывает достаточно сложную победу в этом бою динамично. Посмотрим, сейчас будет второй раунд. Вот немножечко крови у бойца из носа. Сербы выросли, надо отметить, с прошлого года. Стали не стесняться бороться, активно перемещаться по ресталищу, то есть рост команды замечен. Но осмысленности действий пока не хватает. Ну, опыт. Французы по-настоящему-то имеют достаточно хорошую. Французов мы мало знаем на сербских турнирах, но... Весело и бескомпромиссно сражались в Выборгском замке и множество других фестивалей. Там мы с Евгением и с Дмитрием неоднократно с ними встречались. Чем из более далекой галактики нам прилетел пришелец, тем его сильнее будут бить. С, да. с колена ударил ему колено в пах. Я, да, думаю, это будет апелляция. Да. Запрещенный удар, да. Но очень результативный, я вам скажу. Да. Активно как-то использует 5-4, свой маленький топор. 5-4, 5-3. Все, пока он там думал, куда же его применить, бой практически закончился. Смотрите, что-то случилось с бойцом. Остановка с судьями. Это тайм-аут для оказания помощи. Что-то там с бойцом нехорошо. Что как-то, он, ну, как-то он что-то активно жестикулирует, попали, пытается... Попали ему в кадык? Да, ты ему попали. Да нет, ну, надеюсь, что не в кадык, но... Она сидит бригантинный странно держит... с платными ногами, это ересь. Как-то он руку держит в районе промежности, типа около паха. Не туда ли вражеская пуля? Ну, удар был очень мягкий, могло и туда. Металлического лязгания я не слышал. Бывает. Ну, надо на ракушку носить. Тут размен. Можно и ребра повредить. Девчонки обнимаются.
Света пока так стоит. Вот, вот они две. Самые высокие представительницы нашего движения. Кого-то там откачивают. Есть барабан у Клим Саныча, стучит в барабан. Есть? Да. Дали все-таки, дали. Но когда уже все закончилось, закончилось, давили. Девчонки поворачиваются, они сейчас к нам лицом стоят. Аплодируют команде Украины. Восемь чудесных воительниц. Да, благодарят девушки российской сборной. И вытащил китайца. Я думаю, что он проставу должен. Вот так-то, если по-простому говорить. Честно скажем, были готовы и сборной Украине бросить, скажем так, вызов. Ну, о, ничего себе, выпустили капитана Польшу, гигантского. Это не... который он прошел в матче с США. Какой бросок. Но его поймали. Да, здесь, пожалуй, сейчас англичане реализовывают. По-моему, они повторяют за нашими парнями. Вам так не кажется, что повторили? Вы же не хорошие. Так, мне не только кажется, я практически уверен. Я видел представителей сборной Англии, они смотрели за схваткой наших и французов. Не люблю я это дело. А это говорит о том, что французская сборная слаба? Нет, это говорит только о том, что французская сборная, а конкретно ее капитан в данный момент проявил...